Чтобы что я выше, больше. Но его козырь это скорость. Было бросок, да, да, да. Я сделал ставку на то, чтобы забиваться под кольца. Он попадал трехочковый, но повезло мне. Я доволен. Скажи, вот а драма, да, ты называешь два поспель фолы и на остальных секундах рахунок ривный, ты снова выходишь на линию. Прошел дома. Старался вообще ни о чем не думать, чтобы в том автоматизме просто кинуть. Расскажи, как тебе тут атмосфера? Атмосфера, атмосфера супер, я первый раз Юра, в Украине. Юра, говори, поэтому в Москве, и я даже скажу, что мы можем конкурировать с Москвой. Уровень очень большой, очень большой. А ну и ладно, еще хотел бы сказать, что вы чемпион народа Украины на незалежности. Хочу всех поздравить, хочу сказать, что все занимались спортом, все сказал вам хорошего. Для меня это значит очень много, я готовился, я шел к этому целое лето. Я, для меня стандартки в, в баскетболе это одно из самых главных элементов. Я его тренирую каждый день, вкладываю всю душу. Я очень рад, чем Крещатик, найти сложно для такой победы. Скажи, пожалуйста, вот эта компания, которую брал сегодня, с кем ты удалось соревноваться? Ты, собственно, уже, видно, пореконавшись, но доразово. Достаточно стыка было с в силах? Да-да, я со всеми ребятами уже прыгал ранее и, честно скажу, даже проигрывал некоторым из них. Но я очень рад, что сегодня я подошел в форме, полностью готовым, хоть и перегрелся немножко, но... Ты выполнил... Джанки и Так, я пришла у вас эти идея, я вы не а, Ну, просто друг умеет джанглировать, а я умею забивать сверху. Вот вся идея. Решили попробовать это сделать вместе. Все. И еще есть какие-то из тебя идеи загашнику? На наступный стандарт контесты сегодня ты выдал 4 супер-данки, которые ты видишь не каждый раз. Это все? И чи еще креативу достаточно? Креативу достаточно. На еще на 10 конкурсов. Это просто нереальное ощущение. Мы первый раз, на самом деле, таким составом. Э, такой турнир, для стритбола, на самый масштабный считается, выигрываем. конечно, ликование полное, потому что еле-еле это все получилось у нас. Большое счастье, на самом деле. Я первый Кристину ты за линию, так? Как раз было, Уже. Уже. На замене, по-моему, даже больше переживаешь, когда играешь. У вас была такая вечерка борьба во взрослый. Да. Нет, мы не разрабатывали, мы собрались в последний день вообще. Ну и как за счет роста пытались Да, мы пытались. И за счет физики тоже. Мы пытались использовать именно это, потому что девочки были ниже вот в этой команде, другие там повыше. Поэтому мы старались но, когда он нас уже в круту, то не было, и считая, что все сейчас, вы выигрыш, выигрыш. Было. Было, и я, я думаю, мы но все Мы и Дрожь была, но у нас второе дыхание. Ну что все спасибо, спасибо Честно говоря, это... Ну, пока никаких а, особо, не особо не чувств нету, просто какая-то эйфория, потому что как бы мы в прошлом году были чемпионами, но ну, сейчас уровень вообще турнира просто возрос нереально, очень много зрителей, очень приятно играть и, как, бы, как говорят, защитить как бы титул – это еще тяжелее, чем его первый раз добыть, но у нас это получилось, учитывая, что из 40 команд, по-моему, которые участвовали, ну, команд 30 были практически одного уровня, очень тяжело было, каждая игра невероятно тяжелая. И команда старалась, каждый игрок, пять человек. И Богдан, Максим, все, которые были, они очень старались, хотели победить, поддерживали. Какие-то новинки вносили игру, там придумывали. Но ну, в общем, в общем, мы молодцы, что победили. Скажи, пожалуйста, еще хотел бы сейчас уже в статусе дворозового чемпиона Украины, так как тем, кто спостерегал по интернету за вашим протистоянием в День Незалежности, твои витания? Ребята, занимайтесь спортом, это нужная вещь, надо поднимать нашу страну, чтобы мы были здоровой нацией, старались как-то во всех видах спорта, на Олимпиадах, на мира показывать высокие результаты. Все-таки страна не маленькая, нужно к этому стремиться.